Друзья, следующая группа примитивных рефлексов, которая имеет огромное значение для нормальной работы нашей нервной системы, это группа рефлексов, которая отнесена к категории оральных автоматизмов. И это рефлексы, которые завязаны на области рта, языка и мелкой моторики рук. То есть все мы не будем рассматривать рефлексы, которые входят в эту группу, но несколько необходимо упомянуть. Первый – это так называемый поисковый рефлекс. Этот рефлекс необходим ребенку для того, чтобы обнаружить источник пищи и дотянуться до него. Второй рефлекс – это хоботковый рефлекс, когда ребенок умеет складывать губы трубочкой для того, чтобы захватить или сосок груди матери, или бутылочку при вскармливании искусственно. И еще один очень важный рефлекс – это сосательный. Ну, естественно, это способность поглощать молоко, и утрата этого рефлекса, то есть если ребенок рождается по каким-либо причинам, не имея этой способности, она, конечно, несовместима с жизнью. То есть ребенок просто погибнет. Огромное значение вот эти базовые навыки имеют для, внимания, развития речи, для формирования моторики рук. Я не буду углубляться в подробности, почему это так. Вы можете самостоятельно это почитать, изучить, как устроена работа головного мозга, кого это заинтересует. И теперь, внимание, очень важны эти базовые навыки для формирования интеллекта и способности к обучению. Поэтому я прошу обратить особое внимание на то, чтобы уметь распознавать, активны ли эти примитивные рефлексы. То есть в норме вот эти базовые навыки сосание, хоботковый рефлекс, поисковый и некоторые другие признаки активности, я сейчас расскажу, они должны либо исчезнуть, либо встроиться в разговорную речь, письменную речь и остальные прочие наши интеллектуальные, скажем, высокоорганизованные поведенческие навыки. Итак, по каким признакам вы можете определить, что у вас, у ваших ближайших родственников, у ваших детей эти примитивные, истощающие и мешающие нервной системе рефлексы активны? Я думаю, что вы сейчас послушаете и наверняка вспомните таких людей. Итак, первое, самое яркое проявление – это привычка все тянуть в рот. Грызть карандаш, грызть ручку. Курение – это из той же оперы. Почему людям, зависящим от курения, так трудно бросить? Ну, мало того, что развивается химическая зависимость, сознание, психическая зависимость, еще курение, естественно, провоцирует постоянную активацию вот этого базового патологически активного рефлекса. Следующее – это привычка грызть ногти. Естественно, очень яркое проявление. И что бы родители ни делали, я знаю, и мажут чем-то горьким ногти, то есть бесполезно, ребенок сгрызает все равно, чем бы там ни намазали. Поэтому тут нужно с другого края подходить, то есть нужно корректировать, устранять на уровне нервной системы вот эту патологическую активность. Следующее. И, естественно, мы это замечаем у детей, затем у взрослых, когда мы видим, что человеку или ребенку трудно произносить какие-то звуки. Очень часто это звук «р», звук «л», и тогда мы обращаемся к логопеду. Ну, естественно, логопеды имеют свои, методики устранения этих рефлексов, но мы должны понимать, что если присутствует такое патологическое проявление нервной системы, работы нервной системы, ее дезорганизация, значит, у нас активны примитивные рефлексы или рефлекс паралича при страхе, который запускает, все остальные базовые рефлексы примитивные, либо рефлекс Моро. Поэтому в системе всегда более эффективна работа, и это будет накладывать отпечаток на организацию всей нервной системы. Я просто обращаю еще раз ваше внимание на этот момент. Следующие признаки
признаки активности рефлексов орального автоматизма. Это храп. То есть мы все знаем, что с возрастом, и я сейчас развеиваю мифы о старении так называемом, появляется храп. Это естественное проявление дезорганизации нарушений нервной системы. И следствием этого является асимметрия, то есть неправильная работа мышц в первую очередь шеи. Это завязано на неврологическом уровне, на сжатии, сдавлении корешков нервов, которые иннервируют в том числе процессы, связанные с глотанием, с жеванием, с тем же самым храпом. Поэтому просто нужно обратить внимание на состояние шеи. Да? Если мы видим нарушение осанки, если мы чувствуем какие-либо проблемы по шее, то мы должны понимать, что, скорее всего, наша нервная система откатывается, спускается на уровень примитивной работы. Нужно на это обращать внимание. Следующее – это избыточное слюноотделение. То есть мы видим, да, что у некоторых людей при разговоре брызжет слюна. Ну, естественно, с такими людьми общаться неприятно, но если это ваши родственники или если это вы, ваши дети, то все это корректируется определенной системной работой. То есть устраняется вот эта патологическая активность. Следующее – это так называемая неряшливость в еде. Когда ты смотришь на человека, не понимаешь, и мы говорим некультурный человек, да, у него все валится изо рта, он кушает вокруг него, как бы там все испачкано, вся одежда испачкана. То есть нам кажется, что это невоспитанный человек. На самом деле это невозможность, да, в силу работы определенных процессов в организме человека, который откладывает влияние на жевательную мускулатуру, на способность двигать языком, двигать зубами определенно корректно, согласовывать все эти процессы, акты глотания, жевания, появляются вот такие некрасивые проявления патологической активности примитивных оральных вот этих рефлексов, орального автоматизма. Следующее – это облизывание губ, очень частое. При этом, естественно, последствием, особенно в зимнее время, является постоянное обветривание губ. И нам непонятно, почему это происходит. Обратите на это внимание. Это высовывание языка, если вы обратите внимание. Нас это так умиляет, когда ребенок рисует. Да, обратите внимание, этот процесс связан с мелкой моторикой. Рисует, пишет, и он высовывает язык. Это патологическое проявление, то есть это истощает нервную систему, несмотря на то, что вроде как это смотрится безопасно и иногда очень мило, да, но тем не менее это звоночек о том, что нервная система в дисбалансе. Наш мозг устроен определенным образом. В нашей двигательной коре зона, связанная с языком, речью, с губами, находится очень близко с двигательной корой наших рук. И все, что связано с речью, с оральными, да, автоматизмами, завязано на мелкой моторике рук. Поэтому, когда патологическое проявление имеют эти рефлексы, у детей и у людей наблюдаются проблемы с письмом. То есть с мелкими координированными движениями люди не могут писать красиво, имеют плохой почерк, неразборчивый почерк. Дети не любят писать, невозможно их научить писать красиво. Дети не любят рисовать. У людей возникает так называемый пищий спазм. То есть когда они держат какой-то предмет, ручку в руке, и у них рука как будто деревенеет. Это особенность работы мозга. Следующий признак – это трудности в изложении мыслей. Каким образом это проявляется? Человек очень хорошо иногда излагает мысли устно, а вот писать не может. И это патологическая активность рефлексов орального автоматизма. Еще одно проявление такой патологии – это трудности в обучении чтению. Бывает так, что дети не могут читать из-за того, что у них в восприятии выпадает часть текста, часть
букв в слове, особенно в центре слова. И дети такие, естественно, не любят читать, им очень трудно дается этот процесс. И, как правило, педагоги и доктора ставят таким детям диагноз задержка психического развития. И это действительно так, пока мы не устраним патологическую активность примитивных вегетативных рефлексов. Еще одним таким ярким проявлением является активное размахивание руками, потирание рук, особенно в разговоре, в разговорном таком диалоге есть люди, которые очень активные жестикуляции обладают, потирают руки постоянно. Ну и еще последнее, наверное, не менее яркое проявление – это боли при, скажем, раздражении кистей рук, при работе руками. Это боли, возникающие в лучезапястных суставах, боли в локтевых суставах и боли в плечевых суставах. То есть это очень хорошо знакомо людям, которые работают много руками, например, яркий пример – это массажисты, люди мануальными техниками занимающиеся. То есть вот как бы сама эта работа постоянная руками, пальчиками, она провоцирует, она перегружает нервную систему, опускает ее на вот этот низкий примитивный уровень работы и провоцирует рефлексы орального автоматизма. В таком случае мы должны помнить и постоянно компенсировать, убирать, вот эту избыточную активность примитивных рефлексов. И в заключение хочется сказать, что очень ярко рефлексы орального автоматизма проявляются у детей, у людей вообще, то есть не обязательно люди, когда они взрослеют, то у них это сохраняется в их нервной системе, которые находились на искусственном вскармливании. Поэтому, если у вас такие детки, если вы сами выросли искусственниками так называемыми, то вам обязательно нужно обратить внимание вот на эту часть нервной системы, обязательно ее адаптировать, вывести на более высокий уровень работы, и тогда у вас как бы и ваши умственные способности повысятся, и все, что связано с мелкой моторикой рук, как бы люди, например, не любили рисовать, и вдруг у них возникает тяга к творчеству, они вдруг испытывают страсть к рисованию, к художественным различным направлениям, к шитью, к мелкой моторике. Поэтому обратите на это внимание. Я хочу вас успокоить, что рефлексы орального автоматизма очень просто устраняются, но только в системе работы с всем конгломератом примитивных рефлексов.